Друзья, у меня для вас подарок, он будет в описании. Пожалуйста, подпишитесь на новый канал и поставьте лайк. Актер Александр Половцев у российского зрителя твердо ассоциируется в первую очередь с Олегом Георгиевичем Соловцом. Именно рассудительный и спокойный майор из «Улиц разбитых фонарей» и «Убойной силы», дослужившийся в итоге до полковника, на долгие годы стал визитной карточкой заслуженного артиста России. На съемочной площадке любимого народом сериала Половцев играл вместе со своей семьей. Его жена Юлия Соболевская исполняла роль супруги Соловца, там же снимался и их сын Степан. Пара Александра и Юлии была вместе 25 лет, пока в 2008 году у 50-летнего Половцева не начался бурный роман с официанткой Эсаной Муратовой, которая была моложе его на 18 лет. После ухода от Юлии Половцев и Эсана успели дважды стать родителями, прежде чем зарегистрировать отношения. А в 2020 году, во время карантина, испытаниям подвергся уже новый брак Александра. Работы не было, приходилось сидеть дома, актер все чаще срывался на жену и детей. Поползли даже слухи о его возвращении к Соболевской, ведь экс-супруги продолжали регулярно работать вместе все это время. Однако весной 2021 года, когда ситуация с коронавирусом улучшилась, семейная жизнь Александра и Эсаны тоже стала потихоньку налаживаться. Супругам удалось преодолеть затяжной кризис, и, по слухам, теперь они подумывают о третьем ребенке. Друзья, у меня для вас подарок, он будет в описании. Пожалуйста, подпишитесь на новый канал и поставьте лайк.